Just to finish up here on Barnabas. Чтобы тут закончить на Варнаве. Verse 37 emphasizes the work of Barnabas. 37 стих тут дает большое значение тому, что сделал Варнава. It said he owned a field. Говорится, что у него была земля. But under Mosaic law. Но под под законом Моисею, правильно? Yeah. Ownership of land was forbidden to a Levite. Иметь землю левиту не имелось права. Okay. Numbers 18:20-23. Числам 18:18 Numbers 18:20-23. С 20 по 23 стих. And Deuteronomy 10 verse 9. И Второзаконие. Was Barnabas disobedient? Deuteronomy what? Deuteronomy 10:9. 10 глава, 9 стих. Вопрос. Варнава был против закона или как? The answer is no. Нет. Because that stipulation only held true within the land of Israel. Потому что этот закон только имел силу в самом Израиле. Все. Yeah? So, Levites under who were living outside of the land of Israel. Левиты, которые жили за пределами Израиля, were not under that. Не были под этим протоколом. So Barnabas was not sinning by owning. Поэтому Варнава не грешил. One question. Кипр. Okay. Furthermore. Потом. After the Babylonian captivity. После того, как Вавилон захватил. Okay. A reason for that is. Причина этому. They were no longer settled by tribes within the borders of Israel. Они больше не были племенами в самом Израиле. So originally the Jews were settled by their tribes in the land. В основном раньше как было каждое племя с одни только с, ну, только с собой были, только самим, ну, со своей племенем были. Okay. И они были распределены по всему Израилю. Okay? And every tribe had its Levitical cities. И у каждого племя были свои города, свои левитские города. Okay, and from those cities. И из тех городов. The Levites were to go out and to teach. Левиты бы ходили и учили. Other members of the tribes of Israel. Другим племенам Израиля. The truth concerning the law of Moshe. Or the Torah. Правду о законах Моше или о Торе. So Barnabas had a field and sold it. Поэтому у Варнава был земля, и он продал. And he brought the money to the apostles. И принес деньги апостолам. And therefore и потом gave a good example. Дал хороший пример. Now we move on to Acts chapter 5. Теперь мы идем к Деяниям 5 глава. This can be divided. Это можно разбить. As the bad example. Как плохой пример Анании и Сапфиры. Yeah, it's difficult in any language, but I'm just gonna send them, you know, just need you and earphones. That's it, you know. I'll just translate the way I can. Okay. 5:1-2. Пятая глава, первый и второй стих. There was a man named Hananiah, who, with his wife Sapphira, sold some property, and with his wife's knowledge withheld some of the proceeds for himself, although he did bring the rest to the apostles. Некоторый же муж именем Анания и женой своей Сапфирой, продав имение, утаили из цены с ведома и жены своей, а некоторую часть принес и положил к ногам апостолов. Okay, so, just in the same way as Barnabas, he sold that land. Что понимали? Он продал землю. His Hebrew name его еврейское имя means Jehovah has graciously given. Означает, Иегова избыточно дал. Okay, but he didn't live up to his name. Но, как мы видим, он не прожил жизнь по своему имени. His wife's name. Его имя его жены. Сапфира. Сапфира. Which means beautiful. Что означает
красивая. Yeah. This was a husband and wife team who sold a possession. So far, so good. It was a wife and husband and wife team. Это была команда мужа и жены. Who sold a possession? Которые продали вещь. So far, so good. Но пока все хорошо. But they entered into a covenant of deceit. Но in потом verse 2. Они вошли в завет. Обмана. Mm-hmm. The conspiracy was to keep back part of the money. Конспирация в том заключалась, чтобы сдержать кусок денег. In the Greek text, в греческом Luke тексте used the same word, Лука использовал то же самое слово, that is used in the Septuagint. It is used in what? Used in the Septuagint. What is that? That is the Greek translation of the Tanakh. Он использует то же слово, что использует Септу в Септуханте. Септуагинта. Септуагинта. It's pretty close. Септуагинт. Первое слово Септу использует то же самое, что в Септуагинте. Okay, Luke used the same word. То же самое слово. As is used in Joshua 7:1. Как он использовал от Иисуса Навина 7:1, where Ахан, где Ахан held onto something which he was not supposed to have. Который держал что-то, что не должен был держать. Okay. Ахан also took part of the loot when they were told not to, and he hid it in his tent. Он держал что-то в своем палатки, что не должен был держать. Yeah, okay, but you can read it in Joshua 7. Вы можете это прочитать от Иисуса Навина 7:7, what? Joshua 7. 7, the whole chapter. Verse 1, yeah. Начиная с первого стиха. Specifically Joshua 7:1, but what? No, можешь прочитать. It won't hurt you to read the whole of Joshua 7. Okay. So what does the word mean? Huh? So what does the word mean? The word mean, it is, how do you explain it? Like just literally explain the word. Yeah. It means actually to deceive. Это они не то что обманули, они. Okay. Как злобно скрыли. Okay, let me continue here. Я сейчас продолжу. Okay, what Ахан was to Йошуа. Как кем был Аханом этот вот Йошуа, то бишь Иисуса Навина. I'm beginning to assume now that you know the whole story. Я примерно понимаю, что вы понимаете историю. Just as I do. Примерно как я знаю. But what Ahab was to Joshua, Ananias and Sapphira were going to be to the early church. Кем был Ахава к Йошуа, к Иисусу Наву, это примерно будет та же самая картина, что Анания и Сафира будут церкви первого столетия. Окей. Окей, давай вопрос. Кто знает эту историю между Иисусом Навином в 7 главе? Только пару человек знает. Окей, only a few people know the story about Joshua. Yeah. Okay. So maybe you can explain it in two words. Okay. Very quickly, сейчас он объяснит историю с Иисусом Навином. You had the first battle against Jericho. У вас есть первое сражение против Иерихона. Yeah. Да. And they were told not to take any of the loot, any of the cattle, possessions, yeah, of cattle or anything. И было сказано ничего не забирать с этого города, ни скота, никого, ничего не забрать оттуда. And Ахан took a piece of gold and и some Ахан silver. Взял взял не просто заклято, он взял золото и взял серебро. And he hid it in his tent. И спрятал в своем палатке. And thought nobody will know. И сказал, никто не узнает. Okay. So the Israelites then had to go and do battle against Ai. Потом израильтянам пришлось пойти воевать против Ая. And they were beaten. И они проиграли. So Joshua consulted with God and said, "Why?" Иошуа сказал, поговорил с Богом, почему мы проиграли? And God told him. И Бог ему сказал. There is deceit in the camp. Есть обман. Вот есть не просто обман, а есть этот злобный вот этот вот обман в
твоем палатке, в твоем лагере. God didn't tell him who it was. Он не сказал, кто. But then Joshua, they cast lots. А потом они бросили жребий. Yeah. First for the tribes. Первое на племена. Then for the families. Потом на фамилии. And then for the members of those families. А потом на члена семьи. And the lot fell on Achan. И потом жребий падал на Ахана. They discovered the gold in his tent. Они нашли золото в его шатре. Along with his whole family. И его вся семья была убита. Okay, that's short. Это очень коротко сказано. Yeah. Да. Okay, so because of what Achan did, из-за the Israelites что, could not proceed. They could not go forward. Из-за того, что Ахан сделал, израильтяне не могли идти дальше, не могли вот так вот следовать Instead тому, что они victory, шли. И вместо того, чтобы победить, они проиграли. Okay? Вы понимаете, so, да? What Achan was to Joshua, что кем был Аханом для Иисуса Навина, Анани и Сапфира становятся тем же самым для церкви. Okay. Achan interrupted Israel's process and progress. Ахан полностью стал проблемой для прогресса Израиля. In the conquest of the promised land. В сражении за землю обетованную. Okay. Ананиас and Сапфира. Анани и Сапфира. Their act of deceit. Ихний поступок обмана тоже остановило прогресс и движение общества христиан на то время. Okay. The first sin Первый грех entered the local, group of believers, Первый грех вошла в общество верующих. Okay. Это первый грех, который был с того, как было создано, это первый грех. Yeah. Get the picture? Вы теперь понимаете, да? Yeah. Да. Yeah. So this is why we need all of Scripture. Okay. Поэтому нам вот еще идеальный пример, зачем нам нужно полностью вся Евангелие, все читать. Если вы просто это прочитаете. You don't get the depth. Вместо того, если вы просто так читаете и не читая Старого Нового Завета, вот вы не получите всю ту глубину, которая была настолько важна. And we miss it. Okay. Мы можем пропустить это. While Ananias was the leader in this, из-за того, что Анания был лидером в этом. Okay, his wife, but his wife was also involved. Но его жена была частью этого. Okay. Ananias in the first place. Анания в первом месте. Brought that certain part of the money and gave it to the apostles. Анания взял часть денег и принес его к ногам апостола. Okay, this was the first internal problem for the community of believers in Jerusalem. Это была, считайте, первая проблема, то, что случилось в обществе христиан в Иерусалиме. Okay, the first external problem was in chapter 4. Это было первым внешним было в четвертой главе. Okay, this is an internal problem. Ага, yeah. С Ананией и Сапфирой это была первая внутренняя проблема общины. The external problem that had внешняя, которая у них Peter была, and John were arrested and brought это в том, что Петр и Иоанна были задержаны и как бы их увели. Whereas Barnabas was a good example, когда Варнава был отличным примером, любви к братьям. Ananias had a false profession of love. У Анании было неправильное, это было ложной любви к братьям. Okay. Can we understand that by giving only part? Мы можем это понять тем, что он дал часть. Says, I only love you this much. Я люблю вас только вот так вот. Yeah? Get the feeling? Вы понимаете? Yeah? When we could give more, когда мы можем дать больше, we don't. Мы не даем. And this is a proof or a how can I say this? This is shows something about your love for one another. Это показывает вашу любовь другим людям. Okay.
Plus, and she says, when in the same time you're using other people's blessings as yes. well. Он говорит, да. You're making a misuse of. И это вы используете, вы неправильно используете, когда. Okay. So, we move on now to verses 3 and 4. А теперь мы идем дальше на 3-4 стих. Peter takes the word. Петр сказал. And it's obvious that Peter at this point has had some form of revelation or discernment about the situation. Петр начинает приходит будет говорить, и в этот момент мы понимаем, что Петру пришло откровение или распознание того, что случилось. But as far as we can see from scripture, насколько мы можем видеть из Писания, Ananias has just come with some money and he's given it to them. Что Анания просто пришел и дал ему денег. But then Peter begins immediately. Но Петр начинает говорить. Why has the adversary so filled your heart that you lie to the Ruach HaKodesh and keep back some of the money you received for the land? Before you sold it, the property was yours. And after you sold it, the money was yours to use as you pleased. So what made you decide to do this thing? You have not lied to a human being, but to God. И тут внезапно, очень резко говорит Петр. Но Петр сказал, Анания, для чего ты допустил Стане вложить в сердце твое мысль солгать Духу Святому и утолить из цены земли? Чем ты владел, не твое ли было? Или и приобретено продажей, не в твоей ли власти находилось? Для чего ты положил это в сердце твоем? Ты солгал не человеку, не человеком, а Богу. Okay, in Peter's accusation here, то, что в чем тут винит Петр Ананию, he holds two persons responsible. Он тут двоих людей ставит в ответе. The first one is Satan in verse 3. First one is who? Satan. В третьем стихе он тут винит сатану. He says, why has the adversary, why has Satan filled your heart? Почему ты допустил сатане вложить? Тут мы видим, как Анания был под влиянием врага. И чтобы вы понимали, это единственное место Писания, где упоминается имя сатаны в Деяниях. А дальше он его говорят имя дьявол. Okay, Peter uses also the word filled here. Тут он использует. Why has he filled your heart? На русском тут написано, что он допустил, and it says that in Russian it says that he just let him in. It doesn't say that. Но на английском это слово означает, что зачем ты дал сатане наполнить тебя. It's not only in English, it's in the Greek. И в греческом это не то. В греческом означает, зачем ты дал наполнить себя сатане? It's the same word that's used in Acts 4:31. И это то же самое, что используется в четвертой главе 31 стихе, когда он говорит наполнить. And also in Ephesians 5, verse 18. И оно используется в пятом главе Ефесянам, what verse? Ephesians 5:18. 18 стих. We're filled carries the meaning to be controlled by. Когда слово используется наполниться, это означает ты контролируем кем-то. Okay. You could say that Ananias was satanized. Вы можете сказать, что Анания был контролируем дьяволом. Meaning he was controlled by Satan from within. Которое означает, что он был контролируем сатаной изнутри. His sin was that he lied to the Ruach HaKodesh. В том, что он солгал Духу Святому. And the means by which he did this was to keep back part of the money. И он это сделал просто для того, чтобы не дать полностью всю сумму. Okay. Peter also pointed out Петр также само говорит о том, что ответственности Анании. Okay. While it remained, wasn't it still yours?
Разве, знаешь, земля была твоя, разве ты не ее продал? Деньги были у тебя, они были твои. В других словах, продажа земли не являлась обязательством. Он говорит ему, тебе не надо было? Он говорит, мы тебя не заставляем продавать. Если хочешь, ты можешь это сделать. И он говорит, даже когда ты продал, ты, это деньги твои, ты можешь делать все, что хочешь. Если ты хочешь дать, ты можешь дать, если хочешь дать часть, дай часть. Но не давай так, якобы ты даешь все, когда это не так. Петр говорит, у тебя был выбор. You could give part of it, ты можешь дать часть, все. You could do what you want. Ты можешь делать все, что хочешь. But you've chosen deceit. Но ты выбрал обман. So that is the sin which is involved here. Вот грех, который был тут giving использован. Only part while claiming you're giving Только all. Дал часть, когда он сказал, что он дал все. And Peter is obviously surprised. И мы можем видеть, что Петр очень удивлен тут. You can see that by his choice of words. How is it possible? Вы можете увидеть по интонации его голоса. Как ты можешь это делать? Satan did not make him do all of it. Сатана не заставил его сделать все. Okay, there's one preacher who tells a story. Есть один проповедник, который говорит историю. That someone once passed by a church. Один человек проходил мимо церкви. And Satan was sitting on the steps. И Сатана сидел на сиденьях, сидел перед церковью на ступеньках. Crying. Плачет. And the person asked him, "What's the matter with you?" Человек спрашивает, а в чем проблема с тобой? He said, "You know what?" Он говорит, знаешь что? Inside there, they're giving me the blame for everything. They give what? They're giving me the blame for everything. Он говорит, там за дверью они все время меня винят во всем. It's, yeah, okay. We have our own responsibility. We need to understand. Он говорит, вы должны понимать, у нас есть наша ответственность, которую мы имеем за собой. In this case, Ananias chose to do it because в этом случае. Ананья выбрал это сделать. И он впустил его в сердце, и вот что случилось. He had the deliberate intention to deceive. У него было изначальное решение солгать. So Satan was able to take control. И поэтому Сатана смог взять контроль над этим. Okay, practically speaking, практически говоря, Ananias' sin was you have not lied to men. Грех Анании не заключался в том, что он соврал людям. Although this was his intention. Хотя в этом был в этом это был его умысел. But Peter is pointing out you are lying to the Holy Spirit. Но Петр четко говорит, что ты обманываешь. This also shows us very clearly that the Holy Spirit is regarded as part of the Godhead. И чтобы вы понимали, мы тут тоже видим, что Дух Святой является частью главного, получается, частью вершин того, кто в этой общине. So he uses two different terminologies. И он использует две терминологии. Earlier said you lied to the Holy Spirit. Сначала говорит, ты врал Духу Святому. But now he says you lied unto God. А потом он говорит, что ты врал Богу. Therefore, showing very clearly that he considered, or that the early church considered, that the Holy Spirit was part of the Godhead. И тут мы видим, что ранняя церковь, первая церковь, therefore, lying, видел, что Дух Святой и Бог они одна часть. Therefore, lying to the Holy Spirit is the same as lying to God. И поэтому врать Духу Святому это то же самое, что врать Господу. But as I said earlier, this also shows that Peter had a discernment. Но также само показывается, мы видим, что у Петра было мог различать духи. Okay, what happens next? Что потом происходит? Verses 5 and 6. Пятый, шестой стих. Hananiah drops down dead.
Услышав слова, она не пал без дыха. Oops. Oops. I wonder what would happen if that happened in some of our churches today. Мне бы было бы интересно, что бы было бы, если такие бы вещи происходили у нас в церквях сейчас. I think we might get the same reaction. Я думаю, что у нас была бы та же самая реакция. Потому что когда все услышали, написано, и великий страх объял всех. Они тут изучали и поняли, насколько свят Господь. Есть вещи, которые ты не должен делать. It says the young man got up, wrapped his body in a shroud and carried him out and buried him. И потом написано, и став юноши, приготовили его к погреблению и вынесли и похоронили. Они видели, что грех Анании привел к смерти. Написано, что Петр еще не закончил говорить, а Анания падает, умирает. Мы можем спросить себя вопрос, это ли an example of someone being slain by the Spirit. I pulled that one on you, didn't I? И тут может быть вопрос. Может быть, он просто упал в духе, знаете, как люди. I don't think we want to be slain by the Spirit. Он говорит, я не верю, что мы хотим вот так вот, чтобы Дух Святой приходил на нас. Okay, so the young man buried him. Он говорит, юноша похоронил его. That word means younger men. Это означает, что это было просто помоложе люди. And they carried him out and buried him. И его вытащили и похоронили. What happens next? Что дальше происходит? Acts 5, verse 8. Some hours later, his wife came in, unaware of what had happened. And Кефа challenged her. Tell me, is it true that you sold the land for such and such a price? Yes, she answered. But that is what we were paid for it. Yeah? Часа через три после сего пришла и жена его, не зная о случившемся. Петр же спросил ее, скажи мне, за сколько ли продали вы землю? Она сказала, да, за столько. Okay, so we see here that sometime later, мы видим тут, что через пару часов спустя for some reason she comes in also. Она заходит, and she hasn't heard what и она не слышала, что случилось. Peter asks then that question, Петр спрашивает тот же самый вопрос, giving her an opportunity. Давая ей возможность. Yeah? He says, did you sell the land for so much? За столько ли денег вы продали? He gave her an opportunity to come clean. Он ей дал возможность, чтобы она вышла как бы чистой из воды. But she didn't do it. Но она этого не сделала. She didn't take the opportunity offered to her. Она не взяла ту возможность, которая была ей дано. So, поэтому Peter says to her, Петр говорит ей, why do you people plot to test the Spirit of the Lord? The men who buried your husband are at the door, and they will carry you out too. That's a threat. Но Петр сказал ей, что это согласились вы искусить Духа Господня? Вот входят двери, погребавшие мужа твоего, и тебя вынесут. Я говорю, это получилось как угроза. Понимаете? Peter knew what was going to happen. Петр знал, что будет происходить. He gave her his accusation and a judgment. Он дал ей вердикт и дал ей он дал ей время искупить свою вину, но в конце концов он дал вердикт и сказал, все как будет. We need to understand also from the scripture. Мы должны понимать также само с Писанием, that it might not always lead to death. Что не всегда нам может привести к смерти. Физическому смерти. Yeah. But something in us will die. Но что-то внутри нас умрет. Yeah. Мы понимаем? The holiness of God, святость Господня, is not to be messed with. Мы не должны с ней играться. Another translation says that they tried the Holy Spirit. В одном
переводе написано, что они решили попробовать Духа Святого, испытать. Okay. I don't think that's a good idea. Я не верю, что это хорошая идея. Okay. We need to understand, and it's very well possible we may re-enter a time period when this what we read here will become a reality also. Я верю, что в какой-то момент мы в будущем будем переживать моменты такие, когда Бог будет приходить во святость своей, и будет такие же самые результаты, если мы не изменимся. Okay. It says instantly she collapsed at his feet and died. Написано: вдруг она упала у ног его и испустила дух. And the young men came indeed and took her out and buried her. И юноши, войдя, нашли ее мертвую и вынесли, похоронили подле мужа ее. In the Greek text, в греческом тексте it says they were buried face to face. Написано, что они были погреблены лицом к лицу. Okay. Look at what you did, yeah. с теми, знаешь, смотри на что ты натворила, эти друг другу говоря. Okay. Но в греческом переводе написано, что они были похоронены лицом к лицу. What did this result in? Какие были результаты? It says great fear came upon all. Написано, что страх пришел на людей, а великий страх объял всю церковь и всех слышащих это. Okay. This is the first mention. Это первый раз мы читаем of this. Такого. Okay. Before that, there was great joy and rejoicing. Написано, до этого была великая радость и все хорошо. But now they're beginning to see that there is a very serious side. Но теперь они понимают серьезность и серьезную часть Бога. But it wasn't only within the church. Но это не только в самой церкви. It was also outside. Это было и за пределами церкви. Because people heard about what happened. Потому что люди слышали о чем, что случилось. In a sense, this brings glory to God. В один момент это приносит славу Богу. But it shows also that people need to understand that God is a holy God. Но это также самое показывать людям, что наш Бог действительно святой Бог. Бог — Бог любви и милости. Но Он также Бог праведности. Мы можем сделать четыре вывода с этого. Мы тут видим, как Петр использует власть, которую ему было дано как апостол. In Matthew 16, verse 19, Матфея 16, глава 19 стих, he'd been given the authority to bind and to loose. Он ему была дана власть захватить и отпустить. And one of these was in the binding and one of the ways binding and loosing was used was in the realm of church discipline. И одно из таких вот вещей, где он может захватить или захватить и отпустить, это было в церковной дисциплине. Okay. To loose in the context that it was here was to free from punishment. Отпустить, это значит, он давал людям отпускать их не free of punishment, free. Освободить от наказания. To bind meant to bind for punishment. Захватить это bind, это связать за грех то, что делают. In John 20, verse 23, 20 стих Иоанна 23, 20 глава Иоанна 23 стих. It says the apostles were given authority to retain sin. Retain, I forgot. To keep it. To keep sin. To retain in this sense would mean to keep the not to free from that sin. Yeah. Вот 20 Иоанна 23 стих, вот мы видим, что апостолам была дана сила сохранять грех,
То бишь, человек делает грех, и он просит отпустить, он мог сделать так, чтобы не отпускать его от этого греха. Yeah, to preserve or to maintain also. Чтобы держать этот грех внутри человека. So, Peter here retained the okay, sin. The question is why? Why would they want to retain the sin? Because in this case it needed punishment. Потому что в этом случае она нуждалась в наказании. Потому что были моменты, где ты можешь отпустить грех, и все пройдет. А в некоторых случаях нужно, чтобы было наказание. Понятно? Peter didn't just set them free, because it was strong deceit against the Holy Spirit. Yeah? Вот, допустим, в этом случае. Бог не простил их ни грех, потому что они решили обмануть Духа Святого. Yeah. And и в этом случае как бы у апостолов есть власть захватить, связать, отпустить, а есть еще моменты, вот как сейчас мы видим, чтобы сдержать, чтобы сам Бог мог наказать. Okay, we also have to remember here that they did not ask or they did not repent from their sin. These people. Ananias and Sapphira. Но также самое вы должны тоже самое понимать, что Анания и Сапфира, они не покаялись за их грех. Yeah. So that's an important point. Они не раскаялись, они даже не пытались раскаяться. So their sin was retained. Поэтому их грех был оставленным с ними. Они даже не дали возможность, чтобы отпустить этот грех. Yeah. Okay. We clear on that? Мы все поняли вот это, да? Все поняли? In a while we can take questions on it if there's any. Попозже мы сможем сделать вопросы. Okay. Okay. Peter retained the sin of Ananias and Sapphira for punishment. Петр сдержал грех Сапфиры и Анании для того, чтобы они могли принять наказание. The apostles had that authority to exercise that discipline upon the church. У апостолов был авторитет для того, чтобы контролировать и дисциплинировать церковь. Directly, yeah. Прямо, okay. Прямо. Понимаем все, да? What we have today. То, что у нас сейчас. Is what we find described in Matthew 18. То, что написано в Матфея 18 глава. 15 по 20 стих. There is a four-stage procedure. In church discipline. Есть четыре момента в дисциплине церкви. Okay, first. Первое. Face to face. Лицом к лицу. Yeah. Да. Then, да, потом. With witnesses. С свидетелями. Then before the. You bring him to the pastor. Pastor, yeah. А потом вы приносите к пастору или к главному. Yeah. And then the church. А потом уже к церкви. Okay. So they go through that whole process. Это четырехэтапная дисциплина. And if by the end of the process there is no если уже к концу процесса нету никакого раскаяния, then there has to follow some form of punishment. Тогда должен быть какое-то наказание. Whatever. Okay. Или любое. The second observation is that it seems to be a harsh treatment. Второе, что мы видим, мы можем сказать, что это было очень такое слишком серьезное наказание. Okay. But discipline. Но дисциплина is always stricter всегда намного строже at the start of a new dispensation or time period. In scripture. Когда начинается новая эра в Библии, то есть новое, когда вот новое поколение, всегда будет намного строже. Okay. A previous example of this. Есть пример до этого случая. Was the death of Nadab and Abihu. Смерть Надаба и Авиху. Leviticus 10. Это к Левитам 10 глава. This is one and two. Does anybody know who I'm talking about? Первый и второй стих. Кто-то понимает, о ком я говорю, или they're the sons of. The two sons of Aaron who offered the holy fire. Это два сына Аарона, которые. Нет, Аарона. Аарон. Да,
Да, когда они не святую чужду огонь принесли. Да, это сыновья Аарона. Так что с ними случилось? Они только зашли и сразу сгорели. С каждым поколением, которое приходит, вот это, как бы, оно, дисциплина, она, ну, она помягче, но она начинает, она строго-строго идет. Да. There you go. Then she says, the punishment for sin too. Yeah. Okay. Да. So we see an example. Мы видим пример. Okay, the third observation. Третье, что мы видим тут. Is that because of this four things happen? Из-за того, что вот эти все четыре вещи произошли. Okay, first is the recognition of the apostolic authority. Сначала мы видим, что есть понимание авторитета апостолов. Yeah. Secondly. Второе. The purity of the church. Чистота церкви. Community of believers. Или общины, вот верующих, она была, должна была быть между ними чистота. Okay. Thirdly, третье, there is godly fear. Есть Божий страх. Yeah. Да. Fourth, четвертое, there was a fresh apostolic power with new signs and wonders. Есть новое течение через апостолов, которые показывали новые знамения и чудеса. Okay. Which you find beginning in Acts 5:12. Это то, вы увидите в пятом главе, 12 стихе. The fourth observation. Четвертая вещь, которую мы видим в случае Анании и Сапфиры. There are three lessons to be learned. Там есть в этом четвертом пунктике есть три вещи, которые мы можем выучить. First. Первое. The early church was not perfect. Первая церковь первого столетия не была идеальной. Okay. Secondly. Второе. God will judge sin. Бог будет судить грех. And thirdly, третье. As pointed out in 1 Peter 4, 17, это в 1 Петре 4 глава 17 стих. Judgment must begin at the house of God. Суд должен начинать у... Judgment must begin at the house of God. Нет, должен начать у дома Господа. Не у верующих самих, а в доме Господа должен начинать суд. Okay. Because they were saying believers, it starts with the believers. I said no. It says from the house of God. Read what it says in scripture. Давайте будем лучше к Писанию тянуться. Okay, be careful. We have so many of these things. У нас много вещей, которые происходят. That we think. Которые мы считаем, что Бог сказал, или думаем. But if you actually go and look, you will discover that it says something a little bit different. Но когда мы идем и читаем, мы всегда можем найти, что она является совсем по-другому, чем мы думаем. So it's important when you're going to quote scripture. Поэтому очень важно, когда ты начнешь цитировать Библию. Make sure you quote it in the right way. Делайте так, чтобы вы ее цитируете правильно. As I say, many times also the problem is that we are suffering with translations. Иногда я считаю, что вот самая большая проблема, что мы страдаем от перевода. And I try as much as I can to get и я пытаюсь как можно больше прийти обратно к оригиналу. And to give that meaning. И дать это понимание. Okay, so that we have a much clearer picture of what's going on. Чтобы у нас было побольше и почище картина то, что мы имеем. Okay. Okay. I'm going to stop here. Я тут остановлюсь. We've come to the end of a particular point. And мы пришли конец к определенному вещи, которую я хотел. If I continue, we're only going to end up somewhere halfway. И если я продолжу, мы там закончим в половину того, что и там, знаете, будет. Okay. Хорошо. Thank you very much for спасибо большое, что attention, your kindness, вы внимание давали нам. И... спасибо. And okay. I hope it's been of benefit to you.